Да, слушала хорошо. Дуже добре. Я розумію. Думаю, що ви українською розумієте. Так я можу українською питання задавати. А ви відповідаєте, да, якою мовою слід. вам зручніше? Отже, напевне, почнемо з того, що сьогодні кажуть у Москві, яка атмосфера панує після цієї акції протесту чи жалобної акції, яка відбувалася вчора. Чи є настрій, скажімо так, боротися і далі у тих людей, які виходили вчора на вулицю. Ну, вы знаете, прежде всего, наверное, надо подчеркнуть тот факт, что это не была акция оппозиции. Акция оппозиции, заявленный антикризисный марш был отменен. И был проведен марш в памяти убитого накануне Бориса Немцова. Я участвовал в этом марше, я общался со многими москвичами, которые вышли на него. И очень многие люди подчеркивали, они вряд ли бы пошли на антикризисный марш оппозиции, заявленный раньше. И только смерть политика заставила выйти их на улицы. Очень многие говорили, что это, возможно, поворотная точка в истории России. Очень многие говорили о том, что политическая система России, очевидно, пошла в разнос. И очень многие рассматривали этот марш, как, возможно, одну из последних возможностей остановить сползание России. Ну, даже вот такие звучали мнения «остановить сползание России в гражданской войне». И политический подтекст этого марша подчеркивали э, многие люди, которые пришли с маленькими плакатиками, буквально это листки бумаги размера А4, на которых была написана всего одна простая фраза «Я не боюсь». Таким образом, участники, в общем-то, показали, что они оценили убийство Немцова именно как попытку запугать инакомыслящих. Кстати говоря, было очень много портретов Надежды Савченко. Время от времени люди скандировали свободу Надежды Савченко. И было достаточно много украинских флагов. Но нужно понимать, что в нынешней ситуации в России даже один украинский флаг на фоне Кремля – это уже много. А в колонии было ну, 15-20, не меньше украинских флагов. Поэтому сказать, что этот марш станет каким-то новым, новой точкой обострения борьбы, я, наверное, бы так не сказал. Но то, что люди проявили свою позицию, это несомненно. Дмитро, ви згадали про те, що говорили деякі люди, зокрема серед них, колишній прем'єр-міністр Росії Михайло Касьянов, про те, що це цей день і цей марш. Він якась поворотна точка в історії Росії. Що саме може матися на увазі під цією поворотною точкою, і куди, в якому напрямку Росія піде? Що вважає, що думаєте, ви що кажуть люди, з якими ви спілкуєтеся? Ну, прежде всего, надо понимать, что настолько циничное и откровенное убийство Бориса Немцова, буквально в 100 метрах от Кремля, это, безусловно, знак. Это знак того, что ситуация выходит даже из-под контроля Владимира Путина. Это очевидно. Второй момент, который необходимо отметить, это то, что вот вы сегодня тоже упоминали о численности людей. По моим оценкам было 1070 человек, но даже не столь важно, сколько было человек. Если мы вспомним, что 11 января в Париже на Марс я Шарли вышло 3 миллиона французов. Но отличие не в этом. Самое главное отличие в том, что на марше в Париже в колонии демонстрантов шел действующий президент и все члены правительства. На марше, который был посвящен убийству не просто оппозиционного политика, я напомню, что Борис Немцов долгое время был вице-премьером правительства России, долгое время был Депутатом Государственной Думы России является, де, являлся действующим депутатом Ярославской областной Думы, я лично не заметил ни одного из действующих чиновников высокого ранга. Таким образом, говоря, вот этой поворотной точке Михаил Касьянов и остальные участники очевидно имели в виду тот факт, что грань между, скажем так, провластными и инакомышлящими становится все больше. Если эта грань ну, будет и дальше углубляться, то Россию вполне возможно ждут и репрессии, а может даже, не дай бог, и гражданская война. Дмитре, ну, 70 тисяч насправді для Москви багато хто в Україні каже, це не так багато, і ви кажете, що справді в Парижі на акції солідарності після нападу на редакцію Шарлі Ебдо вийшли мільйони людей. А що ж, що думають, взагалі що кажуть ті люди, які не вийшли на акцію? Які панівні настрої у суспільстві? Чи змінилося щось? Можливо, у свідомості тих людей, які. Ну, до цього вбивства займали, можливо, там ну, більш лояльну до влади російською позицію, Чи є шанси на те, що їх лояльність до Путіна почне змінюватися внаслідок ну, з цього справді шокуючого вбивства? Я не вижу, к сожалению, таких признаків, тому що общаясь, якщо так вот, внутрі, сказать, з простими людьми во дворі, з водителями таксі і так далі. Я очень часто слышал такую расхожую фразу «это все сделали американцы, это ЦРУ». Речь идет об убийстве Немцова. И какие-то попытки ну, выстроить логическую цепочку, а как же американцы могли убить в 100 метрах от Кремля, наталкивались на ну, вот, вот такую железобетонную позицию. Но ну, это же американцы, вот, от них всего можно ожидать. Нужно учитывать, что вот последний год со всех экранов российского телевидения, федеральных каналов, ну, людей буквально оболванивали. И изменить эту ситуацию вот в одночасье даже таким трагическим убийством невозможно. Дякую, дуже Дмитрий. Ще короткий коментар ваш з приводу версій, які зараз звучать, які висуває слідчий комітет Росії щодо можливих мотивів убивства Бориса Німцова. Наскільки ці версії російське суспільство сприймає, тому що ну справді з України там ну немає серед цих версій політичної, так що це було політичне замовлення, вбивство з політичних мотивів. Наскільки в Росії довіряють росіяни розслідуванню? Вірять в те, що буде знайдено? Покарано вбивці німцова. Ну і ці деталі, які з'являються вже сьогодні, що жодна з камер спостереження не зафіксувала, начебто, вони всі не працювали чи не викликає це. Я не знаю, можливо, теж якихось питань, підозру тих росіян, які раніше там були лояльними до влади? І ну, ще раз, ті, хто були лояльними, ті лояльними залишилися. Ті, хто і свой критичний взгляд на присходяще, звісно, не очень вірять в то, але скажемо, взагалі не вірять в то, що бійців будуть найдені. Я бы хотел отметить еще один момент. Сразу буквально вот после убийства на, во всех федеральных телеканалах России начались политические ток-шоу, в которых провластные эксперты высказывали одну нехитрую мысль. Это убийство не было санкционировано или, скажем, инициировано Кремлем, потому что власти это невыгодно. Вот на мой взгляд, вот этот пример такой людоедской, знаете, логики. Если бы власти было выгодно, тогда убили бы. Так получается. Вот это гораздо хуже, это свидетельствует, ну, скажем, о полном упадке морали и расчеловечивании, вот, как бы, которое ведется, вот, я считаю, целенаправленно уже ну, последний год, это точно. Да, про це писали також Ексенія Субчак і багато хто про те, що власне ця ненависть, атмосфера ненависті, яка культивується в тому числі в російських медіа, вона і найімовірніше, і була причиною того, що трапилося з Борісом Німцовим. Дуже дякую, Дмитро Скрябін.